Я хотела кое-что сказать, понимаешь? И у что заказывать. Все это мучу, мучу, и я хотела сказать. Прости, я не могу тебе. Ой, папа, я не могу, прости. Мне тут звонят, ага, Мне сейчас, ответь. Потом уже что там у тебя такое. Ну хорошо. Алло, здрасте. О, привет, чинов Дэнни. А, что ты там мне хотел спросить, да? А, да, конечно, к тебе приду. Приду, конечно. А как же а иначе? А, ну да, конечно О, А что? Я без тебя не Еще не захватись к тебе там домой там мяч в футбол поиграем Че? все только есть будем и гулять не нам нужно хорошо повеселиться понял понял вот и понял значит и хорошо все пока а то мне тут преподуло должна что-то рассказать интересное наверное удивительное кстати мне сейчас Сьюзен нужно спасти не представляешь ты Пока! Может, поэтому что-то новенькое раз. Вот как всегда. Педра, Педрочка, педрулечка, поиграй со мной, поиграй со мною, поиграй, поиграй, поиграй. Ну, пожалуйста, ты же со мной всегда играешь, но на этот раз ты от не откажешься, не откажешься. Да, поиграй, поиграй, пожалуйста. Если ты не... С радостью поиграл. Но, прости. Мне нужно... Мне нужно очень... Но мне нужно идти на свидание с Пеппой. Только вот зачем я принес, ой, несу себе портфель? Не пойму я ничего. А ты, Маша, поймешь? Так, короче, не мешай, Маша. Иди к маме. Скажи, что я занят. Поняла? что ты идешь на свидание с Пепой, а ты еще мало. Я пошла рассказывать, пошла рассказывать, бе-бе-бе-бе, а ты держись.